Куда он делся? И куда мне теперь идти? А ферма, пойду туда, может мне помогут. А вот и фермер, подойду к нему, надеюсь, он мне поможет. Здравствуйте. Девочка, ты кто такая? Мне очень нужна помощь, мою подругу убили, а потом убийца бегал за мной, и я сбежала. Нам очень жаль. Конечно, мы поможем. Спасибо вам большое, я очень рада, что вы мне поможете. Не за что, пошли, мы покажем тебе конюшню. Вот наша конюшня, кстати, я Федот, а красный Максим. Да очень приятно. Федот, я отойду на пару минут. Да иди, конечно. Что-то я не доверяю этой девочке. Она даже не представилась, может она сама убийца. Надо бы проследить. У вас так интересно. Спасибо, Федот и Максим. Не за что, пошли покажем, где ты будешь ночевать. Здесь ты будешь ночевать. Кстати, ночью может продувать, окон здесь нет. Ладно, располагайся пока. Боже, я так скучаю по Лизе. Блин, уже ночь, мне так страшно. Ты чего орешь? Это же мы. Извините, я просто испугалась. Мы пришли сообщить, что уже уходим домой, спокойной ночи. Блин, так страшно одной. А боже! Фермера убили. Нет, опять этот жуткий черный тип, который убил мою лучшую подругу. Мне очень жаль, я вначале тебе не поверил. Надо бежать, иначе он и до нас доберется. Согласен, бежим.